Холодная металлическая цепь больно впивалась в ногу маленького слоненка. Он снова и снова пытался подняться на мокром асфальте, но лапы скользили, а короткая цепь тянула его назад. Сил почти не осталось. Ливень обрушивался с неба, промачивая его до костей. От холода тело дрожало, а дыхание становилось прерывистым. Слоненок поднял хобот к ярким огням дороги и беззвучно звал на помощь. Но машины проносились мимо. Для водителей он был лишь тенью на обочине. Никто не остановился. Никто не заметил его отчаяния. Он опустил голову. Всего несколько дней назад его жизнь была другой. Люди держали его во дворе, окруженном бетонными стенами. Они фотографировались с ним, смеялись, кормили сладостями. Для них он был развлечением. Он рос, становился сильнее. Однажды, играя, он сломал забор. Это показалось людям проблемой. Они не захотели его убивать, но и заботиться о нем больше не стали. Они привезли его к дороге, приковали к столбу и уехали. Лес был далеко, а рядом были только холодный металл и шум машин. Слоненок прижался лбом к столбу, словно к матери. Он закрыл глаза, ожидая конца. И вдруг одна машина замедлилась. Фары осветили обочину. Из грузовика вышел мужчина по имени Джек, уставший после тяжелой смены. Сначала он подумал, что ему показалось, но, подойдя ближе, понял: перед ним живое существо, попавшее в беду. Он подошел осторожно, подняв руки. «Все хорошо», — тихо сказал он. Слоненок дернулся, но не стал сопротивляться. Он был слишком слаб и слишком одинок. Джек увидел ржавый замок на цепи и достал инструмент. Работать приходилось почти вслепую под дождем. Любое движение могло быть опасным. И тогда случилось невероятное. Слоненок осторожно коснулся его плеча хоботом. Это была просьба о помощи. Наконец замок щелкнул. Цепь упала. Свобода. Но малыш не убежал. Он подошел к Джеку и прижался к нему, ища защиты. Джек накрыл его своим дождевиком и встал между ним и дорогой, останавливая машины фонарем. Так они ждали помощи. Когда приехали спасатели, все были потрясены. Промокший человек и слоненок, спящий у него на плече. Малыша отвезли в приют и назвали Кито. Врачи вылечили раны, но страх остался. Первые дни Кито почти не ел. Он стоял у ворот и ждал. Только когда приходил Джек, он немного успокаивался, обвивая его руку хоботом. Со временем Кито окреп. Он играл, бегал, купался в грязи, но во время грозы снова впадал в панику. Он прижимался к ограде и дрожал, вспоминая ту ночь. Он звал мать. Спасатели решили вернуть его в дикую природу. Они нашли неподалеку стадо слонов и записали их голоса. Когда Кито услышал запись, он узнал родных. Было решено рискнуть. Его привезли к границе заповедника. Джек снова был рядом. Он открыл клетку, как когда-то открыл цепь. Из леса вышла огромная слониха, мать Кито. Малыш остановился, посмотрел на Джека. Выбор был тяжелым. Джек улыбнулся сквозь слезы. «Иди». Кито побежал. Он прижался к матери, а стадо окружило его, принимая обратно. Но перед уходом он вернулся, поднял хобот и тихо протрубил: «Спасибо, прощай». Потом он исчез среди деревьев. Дорога, которая могла стать его концом, привела его домой. Люди причинили ему боль, но один человек подарил ему надежду.